Друзья, как чистить дверцы камина? Насыпаем пищевую соду, затем берем бумажное полотенце, делаем тампонажный слой, затем берем уксусную кислоту и сбрызгиваем все это дело уксусной кислотой, добавляем воды и смотрим на реакцию. И вот так начинает проступать цвет очей моих. Вот так вот оттирается. В итоге получилось вот так. Вот наш финальный результат.